Всем привет, друзья, коллеги! Меня зовут Артем. Начали кладку нового очередного камина. Как можете видеть, начало положено. Камин будет под отделку. Сразу же я сделал, как бы многим советую. При строительстве камина, особенно в таких домах, квартирах, где нет хорошей вентиляции, ставьте отдельно трубы, выводящие, даже не выводящие, а заводящие чистый ветер с улицы напрямую в камин. В дальнейшем труба будет обрезаться, подгоняться, ставится гофра для подачи свежего воздуха уже непосредственно в топку. Делается для того, чтобы принцип работы камина, в принципе, наверное, понятен многим. Но повторюсь, либо расскажу. Камин забирает весь воздух, находящийся в комнате, в соседних комнатах, для того, чтобы была нормальная тяга. Следовательно, воздух, который он забрал, необходим воздух, чтобы и попал вовнутрь. Будет свистать со всех возможных щелей, дверей, окон. Кто бы ни говорил, что у меня дом герметичен, окна поставлены хорошо, воздух не просасывается, не проходит. Это все бред, люди, это правда бред. Поэтому в любом случае подсос воздуха с улицы необходим. Камин по проекту будет вот такой. Как бы размеры будут соблюдены, все это потом будет под облицовку камнем искусственным. Так что работаем дальше, оставайтесь с нами. Пока-пока. Итак, продолжаем видео. Небольшой отчет по фактически выполненной работе. Вставлена гофротруба, в которой... Так, что-то его не видно. Не видно, да, к сожалению. Поворотный шибер вплотную. Вот как-то так. Так что продолжаем работать. Печка особо не моется, точнее камин не умывается, так как просто прочистится щеткой по металлу, как я уже говорил ранее, идет под облицовку. Еще позвольте представить вам моего супер помощника. Скажи привет. Всем привет. Это моя жена. Супруга. Супруга, да, Виктория. Так что трудимся вместе, делаем свой камин. Ну вот на сегодня и все. Оставайтесь с нами. Пока-пока. Пока-пока.